Добрый день! Сегодня приобрел новое средство для очистки котла и хочу проверить, насколько оно эффективно. Средство непосредственно вот. В инструкции говорится о том, что необходимо добавлять от килограмма до 2 данного химического порошка на тонну топлива. Это соответственно от 10-20 грамм на 10 килограмм топлива, что мы и попробуем сделать. Прежде чем начать использовать данный порошок, хочу показать вам состояние котла. Вот такой налет на створке. Вот такие стенки. И вот что у нас творится наверху. Прежде чем использовать данный порошок, необходимо оценить приблизительное количество топлива, которое вы будете использовать, и в соответствии с пропорцией добавить непосредственно данную химию в котел, что мы сделаем. В инструкции написано, что данное средство необходимо выкладывать непосредственно на топливо, дабы оно не осыпалось вниз и участвовало в процессе горения. Что мы, собственно говоря, и сделаем. Пробуем. Итак, котел загружен. Средства добавлены из расчета 20 грамм на 10 килограмм топлива по максимальной дозировке. Собственно, осталось разжечь и посмотреть результат, изменится ли что-нибудь. После того, как все перегорит, я обязательно сниму видео и покажу результат работы данного порошка. Шли сутки после того, как я добавил химический порошок в котел. Смотрим, в каком он состоянии. И смотрим, что у нас делается внутри. Выглядит котел после 2 топок с использованием данного химического средства. Что у нас творится в котле после 3 дней использования данного химического средства? Вот такой вот ужас у нас творится в котле. После того, как увеличил дозу порошка вдвое, обратил внимание на то, что пламя стало зеленоватым у его основания. Итак, спустя 4 топки с использованием химического порошка
с учетом того, что вчера добавил двойную дозу химического порошка в топку. Давайте проверим, как чистится после использования данной химии.